Всем привет! Вас приветствует канал CD Life. И сейчас я буду разбирать фотоаппарат SX730 Canon. Значит, по какой причине? Когда зум выдвигается, есть какой-то посторонний шум. И периодически высвечивается ошибка. Ошибка зума. А это исправный фотоаппарат. Для сравнения можно услышать, как он работает. Нету такого звука. Значит, приступим. Первое, что нужно сделать, это отключить батарею. Он уже разбирался, нету саморезов. Кто-то уже пытался его сделать. Отщелкаем защелку. Вот, визуально повреждения не видно. Также самое щелкаем защелку, вытаскиваем дисплей. И нужно быть предельно аккуратным. Почему? Потому что здесь очень хрупкие шлейфы. Очень легко порвать. Все, дисплей отсоединили. Дальше откручиваем эту планку. Соответственно, шурупы нужно или помечать, или же сразу отмечать, где какие стояли. Почему? Потому что они разные. По шагу резьбы, по длине. Так, и сейчас нам нужно будет снять переднюю часть корпуса. Это тоже откручиваем. Таким образом. Откручиваем. Так же самое, визуальных повреждений я не вижу. Так, следующее, что нам нужно сделать, это пометить наши болты, где они стояли, да? Чтобы открутить эту металлическую рамку. Так, откручиваем верхнюю еще. Вот еще один. Вот еще один.
Опять же, нужно помнить про заряженный конденсатор, поэтому стараться не касаться платы и смотреть, где конденсатор стоит. Конденсатор в этой стороне стоит, поэтому нужно быть предельно аккуратным. Еще один не пометил. Можно даже вот этим другим цветом пометить. Так, здесь все. Вот еще один. Только так можно добраться до нашего зума. Такой способ. Так, здесь есть. Вот еще один. Так, здесь есть. Теперь осталось открутить наш верх. Так, проверяем еще раз, все ли мы открутили. Откручено все, чтобы нам достать эту металлическую пластину. Нужно еще здесь посмотреть. Под изоляцией, возможно, есть болт какой-то. Нет, его нету. Вот снимаем пластину нашу. В принципе, мы уже рядом возле нашего зума. Отключаем наш зум. Снимаем датчик и вспышку. Вот так вот раз. И отключаем наш двигатель. Вот и все, то, что нам нужно. Мы это все разобрали для того, чтобы долезть до нашего зума. Следующий этап — это разборка нашего зума. Приступим разбирать. Соответственно, так же само можно пометить наши шурупы, где какие стояли. Отклеим наш шлейф. И откручиваем наш зум. И вот снизу так же самое есть. И теперь нужно посмотреть на защелки, подщелкивать. Стараться так, чтобы не сломать защелки. Дальше, как нам проверить, откуда идет шум и какая часть у нас плохо работает? Первым делом нужно вручную прокрутить наш зум, просмотреть ли целые здесь все зубы.
и прочувствовать, как он ездит. Нигде он не подклинивает. И если есть какой-то песок, нужно убирать его. Полностью продвинуть. И обратно. Обратно так же самое нужно сделать. Я понимаю, что проблема не в зуме, а проблема вот в самом механизме двигателя. Сейчас мы его разберем и посмотрим. Значит, здесь стоят защелки. Вот. Проблема где-то здесь. И с этой стороны тоже защелка. Желательно сломать. Почему? Потому что она очень хрупкая. И поднимаем вверх. Нужно отсоединить этот скотч. И только сейчас оно получилось нас поднять. Вот здесь нужно пересмотреть все наши шестерни, в каком они состоянии. Да? Если есть какой-то износ, то нужно ее заменить или восстановить. Вот на этой шестерне есть износ. Это нормально. Значит, принцип такой, что вот эту шестерню я или восстановлю, или посмотрю, если у меня есть, я поменяю на новую. И посмотрим, что с этого получится. Итак, шестерню я нашел новую. Почему? Потому что старую тяжело восстановить. Собираем. Можно еще смазать. И закрываем нашу крышку. Таким образом. Нужно, чтобы все направляющие попали. Прикручиваем крепление. И проверяем, чтобы защелкнулись наши защелки. С этой стороны есть, с этой стороны все проверим. Вот теперь защелкнулось точно.
Дальше. Собираем наш зум. Также обращаем внимание на то, чтобы не было грязи, пыли на линзе. Защелкнули со всех сторон. И дальше закручиваем наши шурупы в той последовательности, в которой были. Здесь нужно обратить внимание, здесь у нас есть короткий и длинный, значит короткий на низ ставим, а длинный соответственно наверх. Длинный сюда. Проверить можно каким образом. Дать питание сюда 3,5, максимум 4 вольта. Плюс-минус он будет выезжать, заезжать и смотреть, как он работает. Но я уверен, что все работает отлично, поэтому приступим к сборке.
Так, этот аппарат собрали, но все же нужно еще 2 шурупа будет найти, это в идеале. Так как кто-то делал и не закрутил все шурупы. Попробуем, как он работает. Звук совсем поменялся, другой. Так, все работает, никаких ошибок нету. Причина была в шестерне. Шестерня в основном ломается по такой причине, что попадает песок. И ломается шестерня. Кому понравилось видео, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. С вами был канал Steady Life.